Вот иду я и думаю, ох уж эта белка, все планы мне перепутала. Привет, друзья! Те, кто смотрели мое предыдущее видео, понимают, о какой белке я говорю. И когда я делала монтаж видео, то мне показалось, что приходила не одна и та же белка, а они были разные. Но утверждать не буду. А сейчас продолжение моей осенней прогулки. С удовольствием приглашаю вас вместе со мной прогуляться. Ну и до конца выполним задание. Покажу мои заметки. Может, кому-то будет интересно почитать, то поставьте видео на паузу. Хотя можно будет успеть и так прочитать, я камеру буду не спеша двигать. А вот кого я обнаружила во время прогулки, или что я обнаружила, да, что заметила, что увидела, отмечала, делала пометки. Вот как интересно, муравья-то я так и не встретила. Тот еще квест оказался. Ну как вот муравья не найти, а? А стрекоза есть тут? Куда подевались стрекоза и муравей? Надо же, а? Звучит как басня Крылова. Идем теперь к уточкам. Солнце садится, надо успеть. А если они уже улетели на юг, что будем делать? Или они не улетают? Вот не помню я, видела я их зимой на пруду или не видела. И вот, как иногда бывает, зашла я на пару минуточек домой, чтобы оставить все, что я собрала для занятий в парке. Не хотелось идти груженной, а хотелось налегке. И продолжаю съемки только через несколько дней. Пошли дожди, ночные заморозки, сильно похолодало. Выглянет солнце, и тут же тучи набегают. Вот и сегодня дождик моросил. Но съемки-то надо продолжать. А утки не хотели сниматься. Я за ними то на один край пруда, то на другой край пруда. Но все-таки пару кадров я сняла. Этот пруд в 5 минутах от моего дома. Есть еще один здесь неподалеку и еще два чуть подальше, но тоже в пешей доступности.
Люблю осень. Она такая разная и всегда красивая. Это видео и предыдущее видео я хочу и обязательно покажу своим ребятам. Поэтому видео не заканчиваю. Пойдемте со мной. Снимем еще кое-что. Вот наша цель. На высоте 4-го этажа. Приблизительно в 3 метрах от здания. И я замерила, если что. Не просто слова говорю. Слова на ветер не бросаю. Так, ребята, как-то вот не близко 3 метра. Даже не знаю, как приблизить. Я уже попробовала. Ну вот так вот еще могу. Надо в следующий раз на пожарной лебедке подняться. Ну, я могу. Кадры были бы бесценные. Все. Сходила к врачу, подняла ему настроение. Хороший врач у меня, съемку разрешил. Ну, а ребятам будет интересно посмотреть на гнездо из врачебного кабинета. Каждый день, что ли, грачи вьют гнезда у поликлиники. Все пытаюсь собрать и никак не соберу букетик с этого красивого клена. Он стоит зеленый и не хочет скидывать листочки. Кстати, вот это вот там не солнышко. Это уже фонари включили. Скоро совсем стемнеет. Вот какой красавец. Красивые листья у этого клена. Я где-то через недельку схожу, еще наберу листьев для гербария. Только с этого клена хочу. Другие уже есть у меня листья. А эти сейчас сложу между листочками, и они отправятся под груз.